Всіх вітаю на каналі Business Community Ukraine. Це проєкт бізнес посеред руїн. Проект про харків'ян, які дійсно незламні. І якщо ви будете дивитись наші наступні відео і попередні, ви в цьому переконаєтесь на 100%. Сьогодні у нас в гостях, точніше, ми у гостях у Валентина Чернецького. Це директор клініки Рішон. Це многопрофільна клініка, якщо я правильно розумію, так? Да? У якій є дуже багато крутих спеціалістів? До речі, одного разу Валентин проговорився, що його принцип наймати на роботу він обирає найкращих. Це мене просто дуже вразило. Але Добре. в мене перше питання м -м, провокаційне. Початок Добре. війни Так. А, є три реакції на небезпеку: бий, замри, біжи. Яка була реакція в тебе? Начало войны застало меня в Харькове, живое недалеко от Решона, это центр города. И э, на моих, грубо говоря, плечах в этот момент находится жена и двое маленьких деток. Две маленькие дочки, вот они у меня на столе фотографии. На тот момент было одной полтора годика, второй три с половиной. Плюс в городе Харькове есть еще моя мама находилась в тот момент, которая находилась на Салтовке. Угу. И вот такая ситуация. Поэтому вначале это был стопор. Я стою возле окна в 4 утра угу. и понимаю, что началось еще до того, как объявили, когда окна начали ходуном ходить. Но дальше, получается, просто надо было собраться и принимать решения. И одно из первых моих решений было крайне тяжелое. Мне надо было на какое-то время оставить маленьких деток и жену в квартире. Ну, Благо с машиной под, под окнами и на своей машине быстренько съездить за мамой, чтобы объединить эту женскую компанию, за которой с этого момента я понимал, что я в ответственности. Угу. Больше никого в городе Харькове не находилось из родственников. Угу. Поэтому вот такое начало было непростое. Но я думаю, что у многих харьковчан были разные свои истории. Моя а именно так началась. Так извучает, но ну, это очень у всех по-разному, и, и то я так розумію что первые, тогда можно, якщо так пересуммовать, то первые думки были про то, что нужно сохранить тех, кто пойдет близких родных, нужно их объединять, да, еще и, и объединить, потому что надо было уже объединить и дальше принимать решение параллельно принимала решение где какое укромное место, потому что живу я на одиннадцатом этаже, угу. это не самое спокойное место, тем более маленькие дети, но Мир не без добрых людей нас приютили в полноценном бомбоубежище Первая ночь. Uh -huh, uh -huh. Было проведена в бомбоубежище одного из производственных. Тоже не самое спокойное было место принято, но там было профессиональное бомбоубежище. Но это был объект, по которому тоже могли сработать наши соседи. Uh -huh. С благо, все прошло uh -huh. спокойно. Решение пойти до вийска. Як це було, тому що я в принципі знаю, що ти приймав участь у повномасштабній і можеш пару слів. Ну всі розуміють зараз, що це не для кожного, не всі це можуть, і не всі так реагують, що треба прийняти участь. Хтось більше допомагає і таким чином да, приймає участь. Хтось може приймати участь безпосередньо, хтось ну всі по різному От Як в тебе це було? прям по, Денис, по вашей специальности. Я сам о себе много чего узнал mm -hmm. с начала войны. Я на самом деле никогда не чувствовал, ну, не было той ситуации, которая можно было это проверить. Но получилось, я звонил четыре заведения таких основных. Мне везде меня записали. Я говорю, мне не в зарплате дело, не в этом. Мне, потому что мои руки были в пределе но мне сказали везде что перезвоним пока как бы штата хватает и так далее и тому подобное вот. И потом ну, случился уже 1 марта прилет по совету, после чего я уже понял, что я не могу оставлять девочек своих в городе Харькове. И я их вывез до, до границы. Mm -hmm. И тогда у меня развязались руки, потому что я mm -hmm. уже остался сам в Харькове. И вот и поступило предложение, думаю, пойду в госпиталь Харьковский, спрошу. Yeah. Ну и там было предложено место в самом госпитале. На четверть ставки но они подумали что я хочу тем самым наоборот уйти от мобилизации как как таковой uh -huh. на что я ответил что наоборот я пришел чтобы помогать он это у нас здесь полный штат помогать надо в донецкой это слова дословные не будем называть высок... вы высокой должности человек говорит помогать надо в донецкой области uh -huh. там сейчас напруга в мобильных госпиталях я говорю а кто вам сказал что я не готов Тогда записали фамилию, говорит, тогда ждите, ждите, просто с вами свяжутся. То есть получается, я как бы фактически как доброволец, но по документам я дождался своей мобилизации через месяц. Хотя мне один раз уже позвонили. Я этот весь месяц занимался как раз волонтерством. Те, uh -huh. что uh -huh. были у меня деньги, я вывозил э, людей на Западную Украину, на точнее не на западную Украину, это сейчас расскажу отдельную историю, это очень интересная и поучительная история. Ну, в общем, сейчас закончу мысль о том, что вывозил людей, а сюда вез на своей машине, насколько она помещалась моя, она не очень габаритная, но сюда вез гуманитарную помощь и отдал свой гараж для сортировки этой гуманитарной помощи. Ну, то есть я постоянно мотался. Как волонтерский склад такие, да? Да, да, здесь уже разбирали, я здесь к этому отношения не имел, я просто в основном возил людей и привозил Товар. То есть практически без перерыва. Там день переночевал два, и уже кого-то я писал в директе, кому надо вывезти. где некоторых с машиной вывозил на Западную Украину, потом своим ходом возвращался. Ну, в общем, пара, разные были истории. Но насчет того, что Западная Украина – это история, которая надо… Она книжная. Если когда-нибудь сподоблюсь написать книгу, то обязательно ее туда вставлю. Когда в первых числах марта мы выезжали через Павлоград, через Днепр в сторону Умани, атмосфера была, конечно, жутчайшая. Вы понимаете, у меня две маленьких девочки в машине, жена, теща. Понимаю, что сейчас надо будет буквально день-два распрощаться, неизвестно на какой срок. Ну и в этой атмосфере во всей блокпосты тогда были такие суровые, такие пока погода февраль, мартовская, слякать. Ну вся атмосфера была напряженная. И тут я чувствую, что мы чем дальше едем, тем, тем украинская мова все больше, больше. Мне уже так говорят, что давай уже на украинском мову переходим, там уже харея, так в машине. И я так уже тоже доброго дня туда-сюда. И один блокпост, молодой парень, как сейчас помню, это мы проехали уже в Днепр, mm -hmm. за Днепром, какой-то сельский блокпост, он забытый, куда вы прямуете. Я говорю, на западную Украину. Ну и не стал шоу. Что... Границі, на що молодий чоловік абсолютно не образився, нічого. І дословно говорив його текст. що з 24 лютого ніякої західної, східної, північної та південної України немає. Є одна Україна. І ви прямуєте на західні кордони нашої країни. Uh -huh. И я вот это сейчас сказал, у меня мурашки по телу, потому что я те типа, у меня ощущение. Я его поблагодарил и поехал дальше украинскую мову размовлял. Настолько мне поставил правильно на место, что у нас нету западной. Так власти. не бы на место поставил. Да. да. И я сейчас, а, а, а я же сейчас опять же обронил. Это самый момент, да? А я же обронил опять же, что мы ехали на мы не ехали на западную Украину, мы ехали на западные границы нашей, нашей, на нашей родины. Вот, вот такой вот. И после этого через месяц э, пришла повестка явиться. І вже через день я був часовим яру. Валентин, наступне питання про клініку і про тих, хто тут працює. Якщо хочеш, можеш розділити відповідь, мені просто що цікаво, от Харків непросте місце для проживання людей. З Харкова їдуть. В Харків приїжджають те, що я помітив, да ті, хто сіл там якихось маленьких містечок, де дуже дуже складно. Для них звичайно, Харків виглядає як більш безпечне місце. Але сьогодні ми приїхали до тебе. Балістична тривога. Як ти бачиш, от ту ситуацію, що от ну зрозуміло, що ти не виїжджаєш, ти тут працюєш, ти тут знаходишся. Лікарі, які тут працюють, вони теж не виїхали. Вони тут працюють. Це дуже важливо для міста. Це дуже важливий внесок в те, що ми розуміємо, що є рішон, можна туди звернути. Можна прийти, вони не поїхали, вони не виїхали. Ти ж знаєш випадки, коли лікарі, якісь можливо, знакові для міста, наприклад, поїхали, і таким чином оголилася якась ситуація у якомусь напрямку. Ну, харків'яни вимушені можливо, або більш черги там стояти, або їхати до Києва. Тобто це дуже важливо. Лікарі, це ж вони постійно можуть знадобитися, і от. А, а тут а, все тримается. Харьков столкнулся с большущей проблемой после полномасштабной войны я вернулся в 23-м uh -huh. э, с, э, с армией и уже здесь э, столкнулся с проблемой пустоты uh -huh. то есть пустота не только по пациентам понятно uh -huh. что сколько харьковчан уехала uh -huh. во время и продолжают уезжать к сожалению потому что ситуация пока не меняется сейчас мы отмечаем не приток uh -huh. а отток uh -huh. э, людей из харькова но и большая проблема о том что уехали специалисты. Uh -huh. специалисты разных направлений и топовые, которые в решении работают и до сих пор звонки поступают запрос на этих на этих пациентов uh -huh. запрос до сих пор uh -huh. вот поэтому мы сейчас ищем приглашаем на возврат <свят> врачей просим всяческими правдами и неправдами вернуться <свят> повертайтесь да вы по три вернуться плутрибни. к нам да <свят> вот ну основная масса закрылась некоторых пришлось новых привлечь и это моя Сейчас большая гордость, потому что есть специалисты разного уровня. В частности, недавно нашли великолепного пластического хирурга. Безусловно, эти все дырки мы сейчас закрываем. И нам удалось нашей новой команде, потому что мы буквально с октября месяца сформировали огромный пласт новых направлений в травматологии, которая, в принципе, не была у нас развита в решении до полномасштабной войны. Сейчас это от которые на прошлой неделе кто на меня подписан, видели, угу. производили операцию мне лично на ноге. До больших э, операций по замене суставов сейчас все, даже в прифронтовом городе все происходит. Мое направление онкомомологическое также у нас мы приобрели в условиях войны. До полномасштабной войны у нас не было. В прошлом году, в декабре, аппарат, который единственный есть в частных клиниках города Харькова, который обнаруживает сигнальные лимфатические узлы при онкологических заболеваниях, мы теперь можем оперировать по стандарту такие заболевания, как рак молочной железы, как меланома, то есть когда не надо делать дополнительных объемов ненужных оперативного вмешательства, когда убирали раньше при раке молочной железы а всю железу, б убирали все лимфатические узлы, в которых не было метастазов. Про всякий да, выпадок просто, да? Потом, как uh -huh. бы для стадирования для понимания вдруг будет и потом были крайне большое количество осложнений лимфостазы uh -huh. и так далее сейчас при помощи этого аппарата мы делаем разрез там в 4 сантиметра берем несколько лимфатических узлов которые накапливают контраст и прямо во время операции морфолог смотрит, есть ли поражение метастазами и дает нам прям интероперационно во время операции ответ. И если нет метастазов, то мы просто на разрезе 4 см лимфатические узлы заканчивается оперативное вмешательство. Угу. Также у нас направление... У нас то есть минимизовано, да? Да, оперативного оперативного да, да. Вмеш... На самом деле вся онкология да. за последние 20-30 лет все абсолютно все с ног на голову. Не быстрее, так и Оно да? становится не больше. Оперативное вмешательство и лекарственная терапия, в частности химиотерапия, которая у нас проводится, она становится более таргетирована, то есть прицельная, mm -hmm. и, соответственно, побольших действий меньше. Mm -hmm. То есть эффект больше, побочных эффект меньше. И операции получается вроде онкология, а операции становятся меньше. Mm -hmm. И при этом эффективность стажи То есть ну, это большой прорыв, он буквально произошел за последние там 20 лет. Можно сказать, даже не есть, до 20 лет. Маммология, в частности, она полностью перевернута с ног на голову. А есть какие-то разумения? Я понимаю, что много, ты сказал, что много лекарей там поехало. А есть разумение какой-то области у медицины, яка, например, Відчутно просила окрема одна якась область. Чи це по всіх областях відчувається, що поїхали, поїхали спеціалісти? Не виділилась якась одна область медицини? Ні, одна не виділилась. тонким шаром. У нас є просто запроси на лікарів, які були до повномасштабної, які жили на той момент в Харкові. На них запрос до сих пор у них тоді був високий запрос. І вони Некоторі в западному регіоні України живуть, ніколи за границею. Врачи это, конечно, большущая потеря. Uh -huh. Кстати, с решено на фронт ушел не только я, у нас ушло четверо врачей. Uh -huh. К сожалению, один, с которым мы разделяли и кабинет, один погиб врач уже uh -huh. на сегодняшний момент, он в 2023 году еще Денис Макаров, там шуролог, он уже погиб. У нас есть доктор. Саакян дерматолог, который продолжает служить, uh -huh. буквально вчера мы я комментировал его пост в фронта и э, к нам приезжает из города Сум нынешнего такого тяжелого абсолютного доктор Смиянов, который uh -huh. делает э, очень красивые носики нашим девчатам даже в условиях войны. Очень yes. красивые ринопластики, поэтому кто еще не заходил к нам на сайт, зайдите, посмотрите его работу. Это очень красиво, это действительно в наших условиях серости и нашего внутреннего такого дискомфорта вот такие. Классичка ну, операції, ну, казалось би, чому б, але на самом деле это глаз радує. Ми говорю, сітуємо. У нас є зараз ряд класіхних хірургів, які делають невероятні віші. До речі, на контакти клініки будуть під цим відео, так що ви зможете не шукати їх довго, знайти дуже швидко. Yeah. Также ну я сейчас буквально два слова. что у нас много профільної от стоматологии, і всі и всевозможные і и оперативные лори, всі всевозможные операції, Большой спектр діагностичної апаратури. Валентин, я про це вже казав. Хочу ще раз до цього повернутися. Нам стало звично, нам, харків'янам, стало абсолютно звично, отак отказати. Та що там да прильот був там щось там полагодили, щось там переробити, вирішили і працюємо далі. Але ж клініка це комерційна установа, і ви е, постійно прагнете розвиватися. Ти постійно хочеш нові напрямки. Ти за цим слідкуєш. Ти дуже активний. І поясни, як можна ставити якісь цілі задачі, як можна щось планувати під час повномасштабної тому, що ти це робиш? Да, це дуже складна така задача, і ми в такий період нам довірили. руководство клиники, ну, потому что меня знают с самого начала, практически работа клиники решен, я был врачом-онкологом, мамологом, и у меня определенный уровень доверия персонала, который костяк, который работал и раньше, уже ко мне был. Поэтому мне отчасти было проще этой ситуацией. Вот. Плюс мы набрали еще новую большую еще команду, которую сплели. И у меня нет другого выхода, как мне показать на своем примере, потому что приемы у меня были и до войны всегда полные, и сейчас они не меньше. Вы видели, тоже договорились по времени, все равно немножко эфир задержали, потому что еще пришли пациенты внеплановые. Поэтому своим примером мне надо показать, как можно работать, при том, что я могу, у меня все документы есть, вообще уехать отсюда и быть где-нибудь в безопасном месте, но мне кажется, что э, если есть возможность надо Харькову как-то помогать и мы максимально делаем сейчас удобно придумали определенные чекапы для обследования пациентов за один за два дня потому что понимаем что передвижение по городу небезопасно, угу. каждый раз выход людей в город дополнительный – это определенный уровень напряжения для людей, и мы ответственны за наших пациентов. Поэтому мы создали системы «за один, за два дня», когда человек может даже в условиях стационара к нам прийти речь, обследуется, и через два дня уже уходит с полным обследованием, с диагнозом, с назначенным лечением, либо остается у нас на дальнейшем продолжение лечения. Поэтому сложно, но справляемся новые проекты пытаемся открывать открыли химиотерапию сейчас наши пациенты могут получать уже также потому что многие сейчас не хотят в государственные учреждения они находятся под обстрелами и онко центр харьковский уже не один раз был обстрелян поэтому люди пытаются минимизировать время нахождения в скоплении большого людей у нас онкологический пациент у меня допустим два дня и я уже отпускаю домой то есть большую операцию делаю но вот технологии позволяют Угу, угу. Як виглядав би твій привіт для тих лікарів, які, наприклад, поїхали, тому що тут почалася війна, і от зараз, ти казав, що про це, да, що повертайтесь, тут пацієнт. Як виглядав би от привіт від Валентина Чернецького тим, хто поїхав? надо, надовжен, я хотіть руководитель, але я доволі таки А, мягкий руководитель, Б. Я мені кажется, що доволі таки чоловічний. И мне очень, как отцу двух детей, которые находятся в безопасности сейчас в Германии, я работаю здесь, мне очень тяжело позвать э, человека, который взял своих детей и находится сейчас с ними в данном работает и работает безопасно. У меня даже к некоторым врачам, которых у нас большой запрос, у меня не поворачивается просто язык, mm -hmm. потому что я должен подвергнуть либо расставанию с его семьей, с детьми, либо он должен подвергнуть опасности свою семью и привести ее сюда. Поэтому некоторых врачей я даже не беспокою своими звонками. Есть, которые знают, что у них телефон красный, я время от времени звоню, рассказываю, говорю, следите, или нашими соцсетями, видите, что у нас есть новые возможности, мы вас очень ждем. Это такая монотонная работа, к некоторым просто я регулярно названиваю, не только я, но и все наши другие административные единицы, а вот именно действительно те, кто с детками и те, кто находится либо за границей, либо в более безопасных местах Украины. Я честно их не беспокою. Мы созваниваемся как знакомые, как друзья, как коллеги. Я говорю, что мы ждем в первый же день, как появится мирное небо над Харьковом. Мы вас в первый же день ждем, и ваши места никто никогда не займет. Где-то вот так происходит. Добре, ну тобто, я розумію, що ти за рахунок того, що ти добра людина і м'яка, ти все розумієш. От мене Добре. так от е, склалося таке враження. Ти розумієш, там, де телефон червоного кольору, ти розумієш, що можна трішки піддавити і трішки підтягнути людину. А друзі, це був Валентин Чернецький, це клініка Рішон, місто Харків. Незламний. Ви розумієте тепер, чому ми кажемо незламний? Ось тому, що у Харкові живуть такі люди. Під відео будуть контакти клініки Рішон, підписуйтесь на канал. бизнес комьюнити Украины. У нас будет еще много интересного.